The China Central Asia Summit will be held on May 18th and 19th in Xi'an, the capital city of China's Shanxi province. The 5 Central Asian countries are Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, and Uzbekistan. Heads of state of the 6 countries will draw a new blueprint for China-Central Asia relations and open up a new era of cooperation. Ahead of the summit, many people in the region expect high of relations among the countries. Предстоящий саммит в древнем городе Сиань, хотелось сказать, что имеет очень важное значение. Во-первых, это место, где начинался шелковый путь, то есть это имеет такое очень знаковое значение. Также хотелось сказать, что данный саммит имеет очень важное значение, так как собираются главы государств, эксперты, политологи, журналисты, собираются вместе впервые в таком большом формате, где будут обсуждены очень большой ряд вопросов, связанных с совместным сотрудничеством. Также в рамках этой инициативы планируется строительство железной дороги от Китая, Кыргызстан, Узбекистан, которая также создаст дополнительное железнодорожное соединение, которое даст экономический рывок для нашей и соседних стран. Поэтому данная инициатива «Один пояс, один путь» очень благотворно влияет на Кыргызскую республику, и надеемся, что будет давать свои экономические плоды и в будущем. 这几年，中国和塔吉克斯坦的关系越来越密切。中国中亚峰会马上要开始了，希望在“一带一路”的倡议下，中国与中亚的关系在各个方面越来越发展。我希望以后中土两国合作越来越好，因为两国友好的合作会带给两国人民，尤其是我们年轻人更多的机会。希望通过中国中亚峰会，两国关系更加密切。 Hozirgi kunda Xitoy O'zbekistonning eng asosiy ishonchli hamkorlaridan biri hisoblanadi. Xitoy madaniy soha bo'yicha, demak, gumanitar fan ta'lim bo'yicha o'zini yutuqlari bilan bevosita O'zbekistonni iqtisodiy salohiyatini yanada oshishiga, demak, bevosita yordamchi bo'ladi deb hisoblaymiz. It's been around 31 years since the establishment of diplomatic relations between China and the 5 Central Asian countries. They are set to build a closer community with a shared future amid the upcoming summit.